Шановні колеги, мені розпочати наш круглий стіл. Питання надзвичайно болюче, надзвичайно актуальне. І сьогодні, у Міжнародний день боротьби із вживанням наркотиками та їх незаконним обігом, ми маємо привернути увагу громадськості, привернути увагу як мешканців нашого міста, так і мешканців області, саме до проблеми як незаконного. Обігу наркотиків, так і вживання наркотиків, і взагалі важко підрахувати, скільки людських життів забрало це неприродне прагнення вживати наркотики. Вони виснажують, вони руйнують психіку та здоров'я людини. Наркотик, їх розповсюдження та невеличного вживання. Ми разом з тим хотілося б б'язнути, що органи внутрішніх справ без допомоги громадськості та органів місцевого самоврядування. Не змогли б на належному рівні протидіяти цьому ганебному явищу. На даний час на обліку МВЖ Житомирської області перебуває понад 5 тисяч осіб, які допускають медичне вживання наркотиків, в тому числі з діагнозом наркоманія на 1472 особи. На обліках перебуває 7, -7 дітей. За Період п'яти місяців поточного року органами та підрозділами ОНБЖТОВРської області виявлено, задокументовано 397 злочинів пов'язаних з наркотиками, в тому числі 330 кваліфікованих, тобто середніх та тяжких. В тому числі 171 злочин пов'язаний зі збутом наркотичних засобів. 315, 5 злочинів пов'язаних зі схилянням до отягненням ну, е, таркоманією. Знешкоджено 29 притонів, е, виявлено 177 фактів зберігання наркотичних засобів. Знешкоджено одну лабораторію з виготовлення наркотичних засобів Це виготовлялося е, в місті Житомирі, е, виготовлялися наркотичні засоби, е, психотрона рішення на також, також виявлялися інші злочини наркотичної збройності. Усього за закінченими кримінальними справами з убігу вилучено понад 35 кг наркотичних засобів. В основному це моркова соломка, понад 21 кг, канабіс, ацетильований опій та 434 г психотропних речовини. В основному це амфетамін вилучився. Метою активізації нашої роботи в даному напрямку проводяться відповідні цільові оперативно-профілактичні операції в розважальних закладах та навчальних закладах під умовною назвою ІНОФОНДІ. На даний час також проводиться операція МАК Спільно До неї залучені всі працівники органів та підрозділів МВЖ Житомирської області. Факти. Дана операція спрямована на виявлення незаконних посівів. В даний час виявлено, виявлено дуже багато односаджень як маку, так як надійного маку, так і коноплі. В принципі, в мене все контактні телефони є. Будь, будь ласка, звертайтеся і я думаю, спільно ми зможемо достойно протидіяти цьому явищу, ці, ці проблеми. Петрович, спасибі вам і, шановні колеги, я звертаюся і до журналістів, і, власне, і до нас всіх. Це круглий стіл, це не прес-конференція. Тому, будь ласка, давайте по ходу. Є запитання, зразу піднімати запитання, зразу отримувати на них відповіді. Чи, можливо, ми зараз обговоримо проблему і з точки зору і психологічної? І якщо, шановні колеги, у вас є запитання, будь ласка, задавайте нашим учасникам нашого круглого столу. Податка буде зручніше сюди за стіну. Шановні колеги, я хочу звернути увагу на те, що проблема наркообігу розповсюдження наркотиків, вона, звичайно, не може існувати сама по собі окремо. Звичайно, в першу чергу, ця проблема 100% стосується, скажімо так, жертв вживання наркотиків, тобто тих людей, які один, одну мить. Одну секунду колись ненароком спробували, і далі ми розуміємо, що це вже стають люди, які і підлітки, і молоді люди, які власне далі свого життя уже не бачать без наркотиків. І саме проблема, психологічна проблема, проблема наркотизації у дитячому становищі, це, мабуть, саме страшне явище, яке тільки може бути у суспільстві. І власне, психологічні аспекти цієї проблеми. Это надзвичайно важка і складна тема. И я хочу сказати навіть більше, це тема, яка дуже рідко піднімається Ось на таких відкритих засіданнях, тому що я вважаю, що її потрібно піднімати, тому що мають люди знати, мають батьки в першу чергу знати саме психологічні аспекти наркотизації, мають володіти інформацією. І тому я ще раз дуже дякую Олена Геннадійна, що ви сьогодні є на нашому круглому столу, на засіданні круглого столу. І я хочу вам надати слово, шановні колеги, психолог підліткового кабінету Житомирського обласного... гинекологического диспансера Олена Геннадьевна Стрелецка. Вы нас Ну, я думаю, что я ничего такого особо нового вам не скажу. Все знают, что проблемы начала наркотизации – это интерес. То есть детям интересно попробовать. Даже мы проводили анонимное анкетирование в заведение, И почти 50% подростков, которые не употребляют наркотики, они считают, что ничего страшного, если употребить его несколько раз. У нас так и там несколько вопросов было. Риск большой риск от употребления, риск средний и незначительный. Так вот, они считают, что если курить немного, пить немного и немного употреблять наркотики, это для них все одно и то же, риск незначительный. Это отличают другие дети, которые учатся на высокий балл, которые из хороших семей. Поэтому самое главное, конечно, это разъяснительная работа. Плюс, конечно, социальная зависимость. Если ребенок попадает в среду, где употребляют наркотики. Первая, первая его реакция это испуг от того, как это такие вроде неплохие ребята они употребляют. Вторая реакция, ну ничего страшного, ребята неплохие употребляют. Потом он с этой мыслью свыкается и начинает рано или поздно употреблять сам. И эту социальную зависимость мы видим очень явно, что если кто-то в окружении употребляет, рано или поздно, допустим, даже он не хотел употреблять наркотики, но он пошел в этой компании, выпил пиво, добавил 100 грамм водки, а потом ему предложили или уколоться, или покурить, и ребенок не отказывается. Плюс, конечно, в семьи, в которых детьми мало занимаются, где есть нарушения внутри семейной коммуникации, где есть или родители пытаются откупиться детей при помощи денег, у них есть деньги, и им дается большая свобода за счет денег мало внимания. Или же это все-таки семьи часто асоциальные, семьи неполные, где родители занимаются своими проблемами, возможно, не самыми лучшими, а дети предоставлены сами себе. Если бы подростки были загружены, если бы они знали, что у них сначала есть учеба, потом надо идти в тренажерный зал, потом какие-то кружки, какие-то интересы, если бы за этим следили родители, я думаю, такая проблема так остро не стояла. Потому что те семьи, вот нам показывают для реабилитации, где родители на месте, где они осознают проблему, которая есть у их ребенка, этим детям мы можем помочь. Тем же детям, где пытаемся помочь только мы, без помощи родителей, они приходят домой, и там до них всем все равно, к сожалению, проблема остается проблемой. И у меня еще есть вопрос, извините. Вот вы сказали, что у вас ну, есть 7 человек да? наркозависимых, у нас состоит только 3. Почему у нас такая несостыковка данных? Детей. У нас трое детей, у нас два. Один ребенок стоит 15-20 уже 3 года, он в ремиссии. Это зависимость стимулятор, потребление психостимуляторов, синдром зависимости. И двое стоит по канабиноидам. 12-1. По городу. У вас по области данные. Ростовской области. Моско области, да, понятно. Потому что я меня удивила, что у нас расхождение в статистике. А, взагалі, на Геннадьевна, областные наркоты тут то есть что это снова да? Да, это значение. Но у нас вот подростковый кабинет, у нас городского значения. Потому что у нас в городском комитете всего два специалиста. Доктор Зубко Олег Павлович, доктор-психиатр-нарколог, и я, значит, нарколог-психолог. Да? И мы охватываем только город, больше мы охватить вдвоем просто не можем. А кто хопли область? Вот, Здесь бывает... в каждом районе есть районные онкологи. Там есть э, ой, наркологи. наркологи. И районный нарколог охватывает там. Сказать, да. Плюс у нас есть две медсестры, которые тоже ходят на участок, беседуют с подростками. Мы проводим большую профработу. Вот лично я даже за эти полгода, я взяла цифры, всего было 81 мероприятие, на которое было 2113 детей задействовано. Это были лекции, видеоуроки, тренинги. Вечера вопросов и ответов. выступления, зустрічі мы делали с наркозависимыми, учащиеся 15-го ЦПТО, 15-го ПТУ, ездили на встречу с наркозависимыми, там наркодиспансер. То ми мы при помощи профработы постараться предупредить. Это значно легше, чем потом пытаться рисовать. Якщо говорити вже мовою цифр, то э, на даний час э, в межах нашої області і в межах міста я наведу цифри, але знову ж таки я хочу наголосити на тому, що ці цифри для виявлення і змалювання реальної картини, звичайно, можна множити в кілька разів, як мінімум. Для того, що, так як ми говоримо і пані Олена говорила, тому що скільки ми знаємо, що є анонімно звернулися, і ми знаємо, скільки іще, не звертається. Ось так ось на обліку обласного наркологічного диспансеру з приводу наркоманії стоїть по місту Житомиру 273 особи, по області 851. Споживачі ін'єкційних наркотиків по місту Житомиру 231 особа, по Житомирській області 742 особи. І з приводу токсикоманії по місту Житомиру 6 осіб і по області 2 особи. Але знову ж таки я хочу привернути увагу до того, що знову ж таки це ті, хто офіційно прийшли, звернулися, прийшли курс лікування і знаходяться на обліку. Знову ж таки, тому говорити про те і навіть говорити про якісь зменшення е, наркозалежних людей дуже важко. І ось уже з досвіду нашої роботи. І сьогодні присутній Віталій Скороход, провідний спеціаліст Центру соціальних служб, який координує роботу служби соціально практичної роботи, то, мабуть, він мене доповнить. Зробимо можливо певний якийсь там резюме нашої зустрічі. Щоб... Кожен там суб'єкт якісь соціальної роботи, чи міліція, чи так само дільничні інспектори міліції, які відповідно є на території своїй, можливо сказати, якби гарантом безпеки громадян надавали нам таку інформацію. Наприклад, ті самі гуртожитки, щоб ми знали, що можливо там в певний час можливо, можливо поява чи є ризик появи. І ми спокійно звернутися до дільничних інспекторів міліції, вони надавали нам відповідну інформацію, так само як і відділ по боротьбі за законним обігом наркотиків. Стосується це, звичайно, тільки не міліції, а й громадських організацій, тому що. Скільки б не було якої роботи не проводилися, ми завжди можемо долучитися і доповнити той процес А це Оце було б таке слушне зуважені прохання. Володимир Володимирович, я запрошую. Я ще раз дуже дякую, шановні колеги. Я знаю, наскільки Ігор Петрович, Володимир Володимирович, ви загружені у зв'язку з Євро 2012. Ми дуже дякуємо, що ви прийшли, що ми побачили один одного. Ось, і я думаю, що наша співпраця буде. Проблему, звичайно, я не, не люблю слово побороти. Проблему побороти фактично невозможно, потому что это проблема всесвітніх масштабов. Но помочь одним, двум, десятью, дай Бог, больше, мы просто обязаны. Я еще раз благодарю всех за участие. И всем хорошего, здоровья, благополучия и удачи. Частично дети попадают нам после медосмотров. В средней ступени учебных заведений по ПТУ, училищам, техникумах проводятся у нас медосмотры по результатам которых у нас дети берутся под наблюдение. Это не на учет наркодиспансер, а проводит профилактическое наблюдение. Далее часть детей – это дети, которых к нам направила милиция. Дети, совершившие какое-либо правонарушение, у которых либо был изъят канабиноид или состояние алкогольного опьянения, правонарушения совершившие, они ведутся к нам на экспертизу, в наркодиспансер. И по результатам экспертизы, если ставят, что у них есть синдром зависимости, или же есть такой Употребление с вредными последствиями, эти дети тоже попадают к нам под наблюдение. Синдром зависимости по научу, значит, вредные последствия под наблюдение. И третий такой еще аспект это дети, которые попали в центральную детскую городскую больницу с диагнозом острое алкогольное или наркотическое поздравление. Тоже у нас есть списки. Эти дети попадают к нам. Мы всех этих детей вызываем на прием вместе с родителями и с согласия родителями ведем с ними работу по реабилитации психологической. В основном дети, с которыми Вы работаете, как они начали употреблять? Ну, обычно большинство детей, как ни странно, начинают, даже это видно во время лекции и работы в учебных заведениях, в школах, когда детей уже первого-второго класса спрашивают, детки, поднимите руку, а кто дома на Новый год пил шампанское или день рождения? Поднимает одна треть класса в первом-втором классе. Если уже пятый, шестой класс, то это почти 100%. Ну, процентов 98 детей поднимают руки. То есть мы, родители, получается, сами приучаем детей к употреблению. И, конечно, очень важно, что видят дети в семье. Если в семье частые застолья, Притом том застолье не так, чтобы люди там спиртное употребили, допустим, 50 грамм коньяка или 100 грамм вина и разошлись. А друг друга уговаривают, наливают, это водка, все льется рекой. Дети считают, что это норма жизни. Как это праздник? Мне приходите, говорят, как это вы не пьете? Все пьют. Такого не бывает, чтобы не пили. И для них это норма жизни. Они потихонечку в это втягиваются, и они считают, что спиртное, сигарета, будущий наркотик – это атрибут взрослой жизни. Вот такой я взрослый. Это не самосознание, не критичное отношение к своим поступкам, да, а именно употребление. Но дети хотят вылечиться вообще от зависимости. Главное, над чем мы работаем, это мы пытаемся рассказать им об алкоголизме, об наркомании, как болезни, и чтобы они прочувствовали, что да, они зависимы. Но, к сожалению очень мало кто, это, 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 очень длительная работа, мы вызываем всех с подростками, если с подростками работают раз в 3-4 месяца, которые стоят на учете под наблюдением, то с подростками ежемесячная работа обязательно. То это проходит не один месяц обычно, чтобы объяснить ребенку, что да, он уже употребляет пиво 3-4 раза в неделю по 2-3 литра, и он считает, что это норма. А идти после учебы взять бутылочку пивка и выпить, это тоже норма. И никто не думает, что бутылочка пива это полстакана водочки. Все понимают, что полстакана будущее каждый день это алкоголизм. А бутылочка пива это легкое развлечение, опять же, наша реклама и все. И если мы можем их убедить в том, что этого делать не надо, и что при таком употреблении потом возврата нет к нормальной жизни, и потихонечку после водочки у пива будет водочка, а потом, возможно, и другие виды наркотиков, и после пива не будет нормальной потенции будущего мужчины, и, возможно, куча других заболеваний, это уже большой плюс. Если мы можем вернуть ребенка на правильный путь. Я очень рада, когда я прихожу на лекции, рассказываю о том, как наркотики изменяют структуру ДНК, что они влияют на гены, что вообще наркотики никогда из организма не выводятся. И мне ребята поднимают на лекциях руку и говорят, что «Елена Геннадьевна, а я немного, я пару раз только всего употреблял, мне ничего не повлияло». То есть у меня есть надежда, что этот парень там, или девушка в будущем употреблять уже не будет. Они уже подумали о своем здоровье, они уже хоть немножко смотивировались там, на 5%, на 10%, на здоровый образ жизни. Но это, опять же, зависит от уровня интеллект, интеллекта, культуры тех подростков, с которыми мы общаемся. Ну плюс, конечно, вот, как я говорила уже на пресс-конференции, проблемы в семье. Если родители настроены на то, чтобы нам помогать, то у нас будет результат практически 99,9%, ну, что он будет положительным. А если родители имеют эмоциональное какое-то отвержение к детям, и они пытаются приуменьшить их употребление, они говорят, ну ничего страшного, сыночек там приходит домой, пьет пиво, но он же дома пьет пиво, он же не в компании. И они считают, что это норма жизни или тоже употребление канабиноидов. То, к сожалению, очень тяжело. Все то, что вот у меня есть парень, который у меня стоит уже третий год под наблюдением, на учете у нас стоит по поводу зависимости от психостимуляторов инъекционного, он кололся, начиная с 11 лет. В 12 его уже милиция поймала, к нам привезла на экспертизу, его пролечили, и вот три года он в ремиссии. Я к нему прихожу раз в месяц на патронаж. Он парень неплохой, он, правда, мало учился, и все, но он стремится к этой хорошей жизни, но семья социальная, дела до него никого нет, никому нет. Он с температурой 40, никто даже не дома нет, градусник, конечно, померит эту температуру. То есть, конечно, то, что там я бьюсь раз в месяц и уговариваю, там Саша пошли со мной вместе в больницу, пошли со мной к врачу, пойдем туда, пойдем сюда. То есть, в основном, попадают дети из нет, попадают дети разные. разные... Бывает, что родители сами привозят детей, нет. и дети неплохие, они, конечно, но ну, все а прости из... которые во всем мире. Из слоев не, ну чаще бывают из неполных семей, конечно, и из э, семей не очень благополучных, это бывает чаще. Но бывают и совершенно из благополучных семей. И семей обеспеченных, где папа в бизнесе, например. Папа за здоровый образ жизни. И вот его ребенок начал курить. Вместо того, чтобы объяснить красиво ребенку начинаются какие-то физические увещевания при помощи кулака, оскорбления ребенка. У ребенка другие интересы, чем у папы. Был такой случай, приехал папа, чудесная семья, все, очень обеспеченные люди ребенок музыкант, а папа считает, что музыка занимается только геи. О чем он говорит ребенку? Соответственно, ребенок чувствует эмоциональное отвержение, он уходит, он пытается уйти на улицу, на улице он употребляет алкоголь, он курит, уже несколько раз там пробовал канабиноиды. Отец от этого в ужасе, опять же, физическое рукоприкладство, ребенок еще дальше уходит, и у ребенка одно желание, чтобы у него был отдельный вход и никогда не общаться с родителями. То есть это нарушение внутрисемейной коммуникации. Если родители Эту как-то коммуникацию слепят, потому что кто ж умнее? Мы взрослые, да? Мы умнее, мы старше, а дети только учатся жить. Это мы должны как-то пойти им навстречу и их чему-то научить. Если мы, взрослые, это сможем сделать, сейчас с ребенком будет все хорошо. А если продолжать в таком же духе, никогда еще агрессивные преследования и оскорбления человека не давали никаких положительных результатов. Только через любовь. Рассказывают, что сыночек или доченька, ты у меня такая хорошая, ты у меня такая умничка, но у тебя такая плохая привычка. Давай избавимся от этой плохой привычки. Ты золото, но привычка, с ней мы будем бороться. А наши родители, к сожалению, что делают? Они говорят что ты такой секой. А подросток в ответ, у него до да, подростковый возраст, негативизм, там, гормоны. Он говорит, ах, я такой секой, так я вам докажу, если я такой секой, так я таким и буду. А я буду еще хуже, чем вы думаете. Соответственно, ну, результат. Вот одна проблема нашего века, вот в зависимости от интернета, и вот в интернете много чего можно найти. И влияет ли вот эта информация, это все доступное на детей? являются ли случаи такие? Конечно, влияет, потому что можно в интернете, во-первых, написать все что угодно, информации там очень много не проверены. Плюс очень много, вы знаете, информации той, которая вообще как быть не должно, у нас нет таких фильтров, которые бы эту информацию как-то фильтровали, и родители, к сожалению, очень редко ставят какие-то пароли да, на те сайты, на которые детям лучше не гулять. Опять же, это наша бедноторность. А найти можно все что угодно. Например, вот, когда я беседую с ребятами, которые употребляют каннабиноиды. Они мне доказывают, как много в интернете они вычитали, как это полезно. Уже как это вот, там, сказка Гайдука, да, что это украинцы придумали коноплю, вот и украинцы спали на коноплятых матрасах, и курили они в люльках только коноплю, и все. И они уверены, когда я им говорю, что это не так, что вообще как бы славянский народ был народ и не пьющий, и ничего не употребляющий, они не верят, они в интернете вычитали, что это наше чисто национальное, это не Голландия, это ничего, это именно Украина. Понимаете? И так о том, как это полезно, как люди это, ну да, действительно, что более 50% считается населения Земли употребляют канабиноиды по статистике. А прочитав там, что как это полезно и ничего там нет плохого, они верят тому, что они прочитали в интернете этим данным. Ну и плюс, конечно, в интернете можно, к сожалению, найти и как изготавливаются наркотики. И вот у нас была встреча в мае с наркозависимыми, у нас наркодиспансера, студенты встречались с наркозависимыми. И девушка рассказывала, что она через интернет, там перечисляла деньги. Она инъекционная наркоманка на опиоидах. И там на какой-то сайт. С этого сайта потом ей рассказывали, ей приходила смс, где можно взять какой наркотик. Ну, потом она потом кололась. Притом она уже в системе 10 лет. Это у нее все на, на большом значит, таком уровне. Обил, могу русское слово подобрать, русскоязычное. То есть, конечно, в интернете можно найти любую информацию, к сожалению, которая очень плохо сказывается на дальнейшей жизни. Я еще уверена, много кого интересует из подростков. Вот они говорят, я один раз покурю там каннабис, и мне ничего не будет. А после скольких раз вот, возникает вот эта такая сильнейшая зависимость? Сразу после первого? Понимаете, в чем проблема каннабиноидов? Что там зависимость очень сглаженная психическая. То есть если при инъекционно-вводимых наркотиках уже но по литературе, когда наркотики были чистые медицинские, да, там с четвертого пятого раза зависимость возникала. Теперь, так как наркотики у нас почти все не чистые, не медицинские, да, а уличные, то практически все, кто попадал вот ко мне на прием, а к нам попадают, они все говорят, что с первого раза они укололись и была зависимость. То есть они почувствовали, что им это и желание употребить еще, и очень скоро возникла физическая зависимость. У канабиноидов психическая зависимость, она ну, на уровне никотиновой, то есть когда он попадает в ту компанию, где курят эти наркотики, вот там ему хочется. То есть опять по типу социальной, групповой зависимости. Если в эту группу он не попадает, он может спокойно где-то обходиться. А физическая зависимость, абстиненция, синдром отмены у каннабиноидов сглажен. Потому очень долго подростки не чувствуют, что эта зависимость у них есть. Они это чувствуют обычно, когда вот действительно... У меня такие есть ребята, которых поймала милиция, которые осуждены за то, что у них, при них было большое количество этого наркотика. И из-за этого пришлось отменить, да, потому что они получили условные сроки и входят, отмечаются. Вот тогда они почувствуют, что ну, есть нарушение сна, есть разрешительность. Тогда они подумают, что да, наверное, зависимость была. Но во время употребления, к сожалению, она очень сложно и тяжело увидеть напоследок, что делать и родителям, и детям, когда уже есть зависимость, они это осознают, к вам обращаться. Нет, ну если уже есть зависимость, они осознают, то это уже надо не обращаться, надо бежать уже. В наркодиспансер бежать бегом, бежать специалистам, это уже бежать не к психологам. Это в первую очередь бежать к врачам-наркологам, которые будут эту зависимость физическую уже снимать, и обязательно, конечно, психологическая реабилитация. Потому что все у нас проблемы в голове. И какую бы физическую зависимость не сняли, если человек не осознает свою проблему, не осознает, что он болен, к чему его болезнь может привести, и не посчитает, вот что ему хорошего дает то употребление, и что будет, насколько будет лучше жизни его без употребления. Ну, разные там у нас есть психологические планы, программы, по которым мы работаем для осознания проблемы этой зависимости. То есть этим же подросткам надо только лечение и потом долгая психологическая реабилитация. Возможно, в каком-то центре реабилитационном, чтобы вырвать из, от, из этой среды. Если он прилечился, вернулся к себе домой, рядом в подъезде у него колется, пройдет пару дней, ну, месяца, в лучшем случае, год, да, но тоже год у нас вообще очень такие нереальные планы, и он опять начнет делать то же самое. Он просто отдохнул от этой вот бега от этого, от этих поисков наркотиков, которые в течение дня там, как ребята рассказывают, по 100 долларов вылетает в среднем на наркотик. Он отдохнул здесь, передохнул его, полечили, его, и он опять в этот круг вошел. Много тех, кто возвращается к наркотикам? Ну, очень много. Очень много, к сожалению. Это очень действительно не легко бросить, зависимость очень сильная. Так наркотики из организма не выводятся, они сидят в нашем организме и просят. Еще добавки, вы даже сказал, да, у нас сегодня товарищ, к которому приходят люди уже смотивированные на лечение, что, к сожалению, очень многие возвращаются. Очень многим помогает религия. Через веру в Бога, они этого уходят. Ну, конечно, вот лучше всего, если пролечился и куда-нибудь реабилитационный центр подальше в леса. В леса, чтобы не было минимум общения с социумом, чтобы была своя группа тех, кто пролечился, и они внутри своих без доступа к наркотикам. Вот тогда на долгое время, на полгода, на год, тогда будет хороший эффект.